Всем привет, меня зовут Дмитрий, и в сегодняшнем видео мы поговорим про хай-тек камины на примере фабрики Trafarart. Это испанский известный производитель хай-тек каминного оборудования. Перед нами модель Fancy Central Vinyl. Очень красивый и современный, если так можно сказать, про хай-тек камины отопительный прибор. Выполненный в круглой форме как сверху, так и снизу, фактически симметрично. И вот эти две части скреплены у нас вот это вот серьезной такой массивной пластиной металла. Смотрится дико здорово, ну просто обалденно. А еще снаружи мы можем видеть, что эта пластина окрашена в такой синий глянцевый цвет, очень модный. Снаружи у нас здесь еще эта поверхность заклеена защитной пленкой, но под ней еще намного красивее выглядит вот этот вот цвет. Здорово. Значит, ну, действительно очень круто смотрится. Я считаю, что если человек, который желает приобрести хай-тек камин, то если он хочет что-то необычное, то вот такой вот прибор, я считаю, что ну, просто все его желания способен закрыть. Вот, значит, что у нас еще интересного здесь есть? Ну, во-первых, достаточно большая зона горения, то есть большой очаг. Он у нас ограничен каминным быком, таким круглым, чтобы мы с вами понимали, да, непосредственно какого размера дрова здесь рекомендовано сжигать. У нас здесь, кстати говоря, установлена дровишка каминная, то есть большая, там 40 с плюсом сантиметров. И она прекрасно сюда помещается, еще даже есть у нас свободное пространство. Значит, вообще здесь весь упор дизайна сделан на круглую форму. У нас непосредственно сама геометрия круглая, здесь у нас круглый ограничитель для дров, здесь у нас круглая, очень тяжелая, мне даже ее сейчас не вытащить, вот просто так не показать вам, решетка, вот, которую мы можем с вами снять после того, как камин остынет, и, например, очистить зольник. У нас внизу камина есть возможность контролировать подачу воздуха через колосниковую решетку. Если мы этот регулятор перекрываем, то через колосник уже воздух идти не будет, но одновременно с этим активируется подовое горение. С точки зрения качества, ну, естественно, компания Trafarart, она славится и всегда славилась высоким качеством сборки, высоким качеством как раз таки вот этой вот геометрии. Здесь абсолютно все симметрично, то есть прекрасно все сделано. Значит, у нас основание камина выполнено при помощи двух листов стали. У нас один контур здесь, непосредственно который напрямую касается с огнем. И у нас есть с вами вот этот вот контур чаши. Он с огнем соприкасаться напрямую не будет, потому что его будет защищать вот эта вот пластина, которая находится у нас на основании. Ровно то же самое у нас и вот это вот лист стали, который скрепляет нас верхнюю и нижнюю часть камина. Он также защищен в этой области непосредственно специальным листом дополнительным, ну, чтобы огонь напрямую не соприкасался с той конструкцией, которая крепит между собой, скрепляет до верх и низ. Отдельно хочу отметить, что в нашем случае это синий цвет, но он может быть практически любым. У компании Trafarart просто расцветка, палитра цветов огромная. Вы сейчас ее видите, и выбор тут большой. Но если вам этот камин понравился, то вы можете смело приходить во дворец печника, это торгово-выставочный комплекс компании Домотехника в Санкт-Петербурге. И здесь, вот тут, прямо на витрине, этот камин можно приобрести. Если вы хотите другую расцветку, то это делается очень просто, заказывается, и компания Trafarart вам его привезет. Вопрос следующий: куда и как использовать этот камин? Ну, здесь на самом-то деле сценариев очень много. Но первый момент — это то, что мы можем такой вот камин установить прямо внутри нашего дома, то есть в гостиной. Это центрально расположенный прибор, который крепится у нас непосредственно к потолку. То есть хай-тек камины у нас делятся на те, которые устанавливаются на пол, те, которые крепятся на стену. В нашем случае это модель, которая крепится к потолку. Здесь по факту дымоход и камин единое целое. Значит, но единое целое ровно до потолка.
Потом, естественно, нужно подключать уже будет выше дымоходную часть. Значит, высота этого камина 2,6 метра. Если нам это много в конкретной модельке, то мы легко сможем высоту уменьшить. Но если нам необходимо с вами нарастить, то есть увеличить высоту, то таким образом на фабрике заказываются дополнительные элементы трубы, и мы можем по метру наращивать высоту нашего камина. Поэтому приходите в компанию Домотехника, вас менеджеры дополнительно насчет этого проконсультируют. Или заходите на сайт kamin.ru, там тоже вы сможете много информации полезной узнать. Значит, как мы уже сказали, это можно в гостиной, при соблюдении, естественно, всех пожарных норм. А для того, чтобы эти пожарные нормы правильно соблюсти, вам, опять же, нужно заказывать качественный монтаж у сертифицированных организаций. Например, компания Домотехника, опять же, повторюсь, способна не только вам продать и проконсультировать, но способна также еще и смонтировать со всеми документами, с гарантиями как на работы, так и на сам отопительный прибор. Еще этот камин будет прекрасно смотреться на террасе, на закрытой или полузакрытой террасе, там, где большинство из нас очень любят часто встречаться с друзьями, с родственниками, попивая, я не знаю, какие-то вкусные напитки, коротать, в общем, вечера или выходные дни. И как раз таки, значит, у нас достаточно много в году дней очень холодных, то есть когда вроде как мы уже готовы посидеть на улице, пообщаться, но налегке так просто это не сделать. И вот такой вот камин будет прекрасным дополнением, который сможет нас с вами греть, потому что тепла он будет давать много. И как раз таки он себя очень сильно в эти моменты будет оправдывать. Естественно, этот камин можно установить и в отдельно стоящей беседке, где он будет выполнять ту же самую функцию, что и на террасе, то есть и для души очень приятно, так и функционально. Он будет нас с вами греть. Потому что, повторюсь, у нас чаще всего погода не позволяет нам налегке, особенно вечерами, сидеть и общаться с друзьями, с нашими родственниками, когда мы этого хотим. Вот, для этого как раз такие камины и устанавливаются. Ну что ж, друзья, я могу сказать одно, что говорить про хай-тек камины можно много, но, конечно же, нужно к каждому из них подходить и рассматривать, потому что каждый отопительный прибор в стиле хай-тек, он индивидуален. Это форма, это цвета, это какие-то геометрические моменты. Поэтому я надеюсь, что мы с вами почаще будем говорить про хай-тек камины, их очень много. Друзья, я вас приглашаю все-таки посетить торгово-выставочный комплекс «Дворец печника» компании Домотехника. Здесь огромный выбор хай-тек каминов. Если вы все-таки решили себе приобрести что-то в стиле хай-тек, то я не знаю где, как не здесь, выбор будет настолько большой, что вы обязательно себе что-то найдете. Ну а я благодарю, что вы потратили свое время и посмотрели этот видеоролик. Пожалуйста, поставьте лайк. Мы теперь, кроме YouTube, есть еще в Яндекс.Дзене и в Рутюбе. Поэтому подписывайтесь и на те наши каналы. Собственно, где вам удобно, там и смотрите. Ну а с вами был Дмитрий, проект Печь Обзор. До скорых встреч.